Доброї ночі на каналі 2 Плюс 2, програма Патріот Ю. Я Наталка Якимович. Сьогодні у мене в гостях Ярослав Жилкін, керівник місії Чорний тюльпан або волонтер, представник евакуації «200». Давайте просто уточнимо, тому що в медіа буквально минулого тижня все таки фігурували як чорний тюльпан. А зараз, от ми будемо титрувати вас евакуація 200». в чому різниця між цими назвами? Ну, во-первых, добрый вечер. Добрый вечер. А, все очень просто. Вначале, когда ринулись в этот проект, начали работать, то, собственно, вообще, скажем так, не озадачивались там, как, что называется. Но у нас, у поисковиков, а мы же представляем поисковое движение Украины, была такая традиция, это вот каждую вахту, вот если она какая-то значимая, в каком-то, посвящена каким-то определенным событиям временного характера, мы ее так или иначе называем. И вот через там какое-то время, я забы... так, ребят, ну, надо же как-то называться, нам не сообщили, что по документам Там є таке названня як евакуація. 200. ваша місія займається пошуком і доправкою тіл е, загиблих в зоні АТО. Да, поїск і евакуація в, на, в зону, яка під контролем української власті. І от на початку минулого тижня ви виступили і сказали про те, що гроші закінчилися половолонтерів. Е, немає за що навіть поремонтувати машини, і ви припиняєте. свою деяльность? За тиждень что-то изменилось? Я бы сказал приостанавливаем, и потому что две разные вещи останавливаются приостанавливаются две разные вещи, я санкцентирую на этом внимание, а, просто дело в том, что накопился целый клубок проблем, которые уже в принципе на, в, своими силами в одиночке мы уже не могли их э, разрешить как то и ремонт машин, который, собственно, потянул огромную сумму, и нам она неподъемная стала. Это как то людей, за какой счет отправить людей на ротацию, которая должна вот произойти в четверг. Ну и других ряд проблем, в том числе определенный статус, потому что в последнее время, допустим, через прохождение Нульовки, да, там при прохожінні тих же самих пограничників, вони задають питання, хто ви такі? Покажіть документ на основання якого ви виконуєте цю роботу. Ну ясно, що ви звернулися в принципі в медіа для того, щоб привернути увагу і якось спробувати ситуацію вирівняти. Вам вдалося насправді за тиждень це якось. Змінити, Вы, знаете, даже в медиа еще и не было э, желания даже обращаться просто разместил пост на своей странице более ну, того, я, не более того я не ожидал такой э, огромной реакции спасибо большое за интерес действительно получилось более чем привлечь внимание я очень на это надеюсь потому что к сожалению пока никакой официальной реакции нет у нас провели мы встречу с руководителем миссии Эвакуация 200 это полковник Назачевым. Мы определили там, как бы очертили круг проблем, которые действительно требуют немедленного решения мы скажем так договорились выработать какой-то план действий но ну, пока вот дальше этой встречи разговора не прошло но должен сказать мы не останавливаемся мы благодаря отзыву тех людей которые вот отреагировали они сразу начали предлагать свою помощь вот волонтеры там непропетровске там одни попросили там допустим нас обратиться мы обратились они нам ремонтируют одну машину но до завтра должны поставить на ремонт две машины другие сейчас ремонтируются поэтому вот мы не останавливаемся мы по-прежнему занимаемся базой данных у нас по-прежнему там команда находится, то есть то все-таки допомога снова пришла от людей, снова пришла допомога от да. волонтеров. Да. А каким чином вы взагалі и в каком статусе вы співпрацюєте с Министерством Обороны? Ну в том-то и дело, что статус такой крайне неопределенный. У нас там есть какие-то выписки из приказа, что там вот мы командируемся, но на самом деле до Юра нас не существует как какой-то либо организации. То есть мы никак никакими договорными, кроме как устных договоренностей, никакими отношениями не связаны. А сама Министерство Обороны в принципе, это мы за данными тоже не и не занимается в данном случае для хотел бы для справедливости сказать заметить что она не может такую функцию выполнять как поездку на ту территорию по понятным причинам да и проделать ту работу а, ввиду виду того что в сентябре была достигнута договоренность в конце августа о том что там разрешается, с той стороны разрешают заезжать но только гражданским, то есть не представителям силовых структур или там военнослужащим а только гражданским лицам у на справке за документами по Загиблих, навіть скажем, так, зниклих вести, да має займатися милиция. Ну, в мирное время, да. Так как у нас руководит операцией так называемая АТО СБУ, то, по идее, это СБУ должно отвечать и руководить следственными действиями. Но, по сути, каждое ведомство работает абсолютно разрозненно, само по себе, при очень слабом взаимодействии. В, этом, в этой деятельности буквально сколько есть. Это министерство здраво здравоохранения, это министерство обороны, это СБУ, МВД. Uh, и администрации городские, областные администрации. Вот, то есть вот столько органов, но каждый сам по себе. То есть идет какое-то ручное регулирование там вопросов, но на самом деле какого-то четкого взаимодействия нет. А вы с ними в деятельности взагалі перетинаетесь? Вы видите, чтобы они работали в этом направлении? Нет, ну конечно, я, сто... ну, кроме, наверное, представителей СБУ, да, вот, и а со с да, органами, там так, и, так или иначе, в любом случае, вынуждены как-то, ну не вынуждены, а в работают. А сколько волонтерских групп за галицием занимаются? Просто буквально не так давно иная группа, а повернуться живым, тоже заявляла про те что у них тоже проблемы э, с транспортом. Они ну, наверное выполняют немножко другие функции, да, потому что без транспорта в наше время трудно что-то сделать. Поэтому и доставка грузов, это эвакуация раненых, это за да что возьми, это в любом случае это касается транспорта. В том числе, ну, наша организация или вот, в частности наш проект это единственное официально можно, так можна сказати, официально вот, действует на участках фронтов, которые заходять а, во всіх секторах і которые работают на територіях так называемой ДНР і так называемой ЛНР. Тобто, ви покриваєте в принципі дві дві області і, да, есть... і там і там працюєте. Да, да. А яким чином ви набрали команду? Як ви всі зібралися, і взагалі чому ви вирішили цим займатися? Ну, собирать было проще, просто, потому что мы, собственно, как я раньше сказал, это основной костяк. У нас есть всеукраинское громадское объединение «Союз народная память», которое в 2011 году организовалось в результате первого всеукраинского съезда поисковиков. Это такая вот есть... Ну да, это вы, шукали, ну, ш... час Совершенно войны. верно. Так угу. сейчас че, че, какая разница? Никакой разницы нет, просто временной промежуток. А почему вы решили этим заниматься? На самом деле война была так давно, вот, звездки взагалі эта идея в 2011 году заняться такой деятельностью. Ну, занялись мы чуть-чуть раньше, каждый к этой тематике пришел. Вы, зак... Вы покинули бизнес в 2011 году, оставили его на дружину и начали полностью заниматься. Почему? Ну, приобщился еще раньше, в 2008 году. Если может быть раньше, там еще как-то, если вспоминать. Но в 2008 году активно занялся. А почему? Ну, во-первых, коснулся этой тематики. У меня дед без вести пропал когда-то в годы Великой Отечественной войны 23 июня, то есть самое начало пик скажем так начало этой войны вот и тяжелый случай я предпринимал попытки его даже найти не получилось а тут как раз вот познакомился с поисковиками поехал в первую экспедицию меня что то проняло, и я понял что это этим надо заниматься я осознал масштаб проблемы это проблема большая это сотни тысяч непогребенных останков без вести пропавших солдат которые лежат на наших полях оврагах лесочках Ну одна справа заниматься такой пошуковой работой и совсем меньше справа вывозить Мертвых. конечно, тут своя специфика и есть различия, несомненно, но суть то одна и та же. Неважно, понимаете, мертвые сраму не имут, поэтому неважно, сколько лет прошло. Но мы сделаем, ну, мы как потомки должны в данном случае это мои современники, а то мои предки, поэтому наша обязанность сделать все возможное, потому что я прекрасно понимаю, что такое боль, знаете, не заживающая рана без вести. Вот когда близкие не знают, какова судьба. Понимаете, это страшно незаживающая рана. Мы этих историй наслушались очень много за тот период, когда нашли солдата, когда опознали его, нашли родственников. Естественно, остались только уже ли внуки или в лучшем случае уже взрослые э -э дети. И когда им рассказываешь, вот показываешь, там, они участвуют в захоронениях, они льют слезы, показывают фотографии, вспоминают горестно. Рассказывают очень трогательные такие истории, когда или мама, или жена выходила там до конца своей жизни на дорогу и спрашивала у всех проходящих солдат, не видела ли кто ее там близкого или там сына, понимаете? Треба, треба дуже мецну психику. Чтобы вы про нюансы современной работы? Да, да. тут, конечно, было страшно, мы долго духом собирались, ну как долго, не сильно долго, полдня нам было на все, про все, мы собрали все, что... Вы мы... просто в один момент вы решили, что вы будете Буквально, да. заниматься? Да. Пытался даже не думать, отодвигать эту мысль, что, с чем придется работать. Было страшно, не скрою. Было страшно от того, куда я еду, потому что я прекрасно понимал, что такое война и что такое, когда много оружия. А Или... вы являлись? У вас был такие ну как нет опыта такого не было, но просто когда работаешь с войной прошлой, угу. ты прекрасно понимаешь, что такое война. Ты знаешь, что такое артобстрелы, ты знаешь, что такое пулевые эти. Ну то есть ты изучаешь войну, но ты ее не пережил, но ты хоть и изучил, ты понимаешь, что такое, что такое Это железо касаешься, когда его. Поэтому немножко какое-то представление не имел. Конечно, надо мной, надо мной, пули никогда не свистели, но теперь уже опыт и этот появился. Вот. И когда уже перебороли этот страх, вот, скажем так, туда попали, испытали вот эти первые какие-то впечатления, ну, быстро уже влились, и оно уже поехало. Ну, треба було ви ж не просто там э, сіли за кермо автомобіля і поїхали. Треба було мати якісь зв'язки певні, треба було якось домовлятися, робити якісь перші кроки. Так же ж неможливо просто про, проїхати туди. Звісно. Тому до нас звернулися вже, ще раз повторю, що ініціатива була, це, звісно, цивільно-військове співробітництво, таке управління при Збройних Силах України. То вони звернулися до вас? Да, до вони звернулися в музей Національної воєнно-історичної, єдинственний гуманітарний департамент при Збройних Силах України. Але у них сил самостійно было мало, поэтому они обратились еще к нам. Когорте поисковиков. Мы, естественно, мало думая, ну, не мало думая, вернее, быстро соображая, скажем так, тоже присоединились к этому проекту. И вот так вот, первая группа и собралась: это были представители музея, работники музея и вот поисковики. И с тех пор вот эта группа начала расширяться. Ну, первая группа была 12 человек, потом сейчас это уже постоянно действующий состав около 60 человек. И сколько у вас автомобилей? Два. Специ... Специ... Три, вернее, специ... Специ... специализированных три. Ой, вернее, специализированных два, один у нас микроавтобус пока еще стоит он подходит для работы в зимнее время суток, э, в зимнее время. А <coughs>, два холодильника, которые, ну, они поломаются в время от времени, поэтому один на, на починке, второй работает. А вы их куповали за гроши волонтеров, или все-таки это Нам помогли один и другой автомобиль приобрести один фонд благотворительный, а второй в Луцке не помню, к сожалению, фамилию, там тоже ребята наши, участники, Бонде. обратились. Да, да. То есть, абсолютно никак не и больше <клес> того, сама такую работу тоже не проводит там. Неоднократно делали заявление, говорили о том, что необходимо срочно приобрести транспорт, обеспечить всем необходимым, но, к сожалению, пока помощь только от волонтеров, от э, международных э, гуманитарных организаций, <клес> которые помогали. Международная красная то же самое. Ну, собственно, и все. И единственное, что еще сборная силы Украины, там, наконец-то, правдами и неправдами стали с ноября месяца выделять топливо. Выделять что? Топливо, топливо. Ага, больные. А как взагалі это происходит? Вы едете на автомобилях, там, где уже произошли бои, где да, был, например, обстрел. Вы знаете, заздалегідь вас про это информируют, вы приезжаете. Каким чином взагалі координируется ваша работа? Ну, Во-первых, изначально договоренность была на определенном уровне между Збройными силами Украины и с той стороны. Мы эти договоренности подхватили, у нас есть рабочие, рабочие контакты, и, естественно, физически это выглядит следующим образом. Мы договариваемся на, на конкретное время, пересекаем, пересекаем нейтралку, нас там встречают, сопровождают уже по той территории, которую мы предварительно согласовали, где мы хотим поработать. Ну, плюс-минус примерно так происходит. Находим объект, который нас интересует, отработали, вы вернулись обратно, все. Що потім, куди ви доправляєте тіла? Тіла ми всі передаємо в органи субмідекспертізу та Дніпропетровський Запорожья на сьогоднішній день. Просто було стільки зроблено заяв про те, що має бути якась певна спеціальна база зразків ДНК. Про це говорила Ірина Геращенко. Про це говорили в Пар'є. І тим не менше, під егідою СБУ, ніби навіть такий центр створено. Я, понимаете, СБУ слишком закрытая организация, мне кажется, они даже в секрете держат от семи себя, чем они занимаются. Вы ничего не знаете. Я знаю, что база создана, насколько я знаю, что, ну, может быть, я ошибаюсь, но она создана при МВД, то есть это потому что э, органы судмедэкспертиза, ну, да, это принадлежит по ведомству э, МВД. И я знаю на вроде как на их базе это создано автоматическая база. Это что она себе себя представляет? Это отобраны образцы ДНК от тех фрагментов тел и тел, которые в том числе и нами были доставлены в органы судебных экспертизы. И составлена такая вот автоматическая база данных. Дальше идет процесс следующий, то есть родственники, которые ищут своих близких по прямой линии, это папа, мама или сын, дочь, они сдают свои образцы ДНК и, и они время с, время. ищут да ищут совпадение. но к сожалению, она не всегда работает, потому что есть а, такие не всегда положительно этот анализ дает положительный результат, потому что с первого раза может не получиться. Я не знаю, я не специалист, угу. поэтому трудно сказать. Ну да, там поэтому это не панацея. ДНК анализ это не панацея. Я знаю, что много, больш много удалось до, достичь, много совпадений, многих выявили, опознали уже, похоронили. Вот. А, но ну, еще остается достаточное количество тел, которые не получается извлечь. Не извлечь, а, а ДНК это сопоставить. Но ну, надо еще напомнить, что есть такие случаи, когда ДНК невозможно извлечь. Это когда тело слишком сильно горело или там, допустим, находилось при высоких температурах. Это сгоревшие БМП, машины. Мы такие фрагменты тел эвакуировали, даже трудно подсчитать, сколько было там находилось в машине тел. Только по количеству оружия можно было догадаться там, от трех до семи человек, не более того. ДНК там не получится никогда сделать. Поэтому у нас в любом случае появятся, конечно, могилы неизвестного солдата. Вы працюете только на этих территориях, которые под контролем на сегодняшний день украинским войсками? Мы работаем на территории, где не контролируется украинская власть. Uh -huh. скажем так, там где де факто не, невозможно исполнить украинское законодательство, территории... ту работу, которую мы выполняем, вообще да, должен выполнять следователь, понимаете? То есть следователь при поэтому мы на самом деле это делаем вопреки закону, ну в качестве исключения, понимаете? Потому что надо эту работу кому-то сделать, поэтому выполняем. А каким чином вам удается домовиться с этой стороной? Договоренности, те, которые э, были достигнуты еще в конце августа прошлого года, мы их просто продолжаем. И более того, когда ты выполняешь свои обязательства взятые и, ну, например, там быть без оружия, там вести там себя толерантно, как-то непредвзято и так далее, то с той стороны тоже выполняются обязательства, взятые с той стороны. То есть допускают нас до тех территорий, которые мы хотим попасть для того, чтобы разыскать без вести пропавших. И вас не мая что эти домовленности не может быть изерваны в будь-який момент? Ну, они в любой момент могут сорваны быть. Они срывались, ну, я бы не сказал, что договоренности срывались. Были кое-когда там какие-то трудности, когда с той стороны выдвигались какие-то претензии по поводу а, здесь запросов, которые они хотели отработать, но тут встречали какое-то промедление, я бы сказал, да, ну и вот, как бы там были какие-то пассажиры, ну, мы не вмешиваемся в этот процесс, мы лишь нейтральная сторона, так называемая, да, вот как бы вот, пытаемся делать такой вот как бы нейтральный статус себе для того, чтобы осуществлять свои миссию. Вы ездите с э, белыми прапорами, с Нет. крестом. хрестом, каким чином вас мы, мы, не знали вообще, как ездить, чем, потому что мы буквально спонтанно решали, как себя отобразить, как подчеркнуть свою, скажем так, гражданскую <coughs> наружность. То есть мы сразу исключили любой камуфляж в нашей одежде, мы приобрели самые простые рабочие такие спецовки, вот, строительные, синие, как на лямках такие, знаете, одели mm -hmm. даже, вот, купили на, заехали на заправку, купили оранжевые жилеты, яркие такие, специально, чтобы, чтобы знаете, как хорошие целеуказатели на самом деле, но с, с другой стороны показывают, что ты гражданская, как бы направленности. Вот, и вот так вот, и как-то промаркировали свои машины. Они у нас оказались белые, мы вот красными крестами их просто, э, укра ну не украсили, а как бы обозначили и написали там вот цифры 200. Все, в принципе, военнослужащие, обычно там вооруженные люди, они знают, что такое 200, цифра для них, она знакома. Вот как бы так и начали работать. Теперь это уже всем привыклось, и поэтому менять даже эту идентификацию как-то не хочется, потому что мы уже... А с того боку тоже ездят такие сами волонтеры на наших территориях? Я встречал такие. Мы, знаете, как постараемся особо вопросов не задавать, на то есть территории, чтобы ничего не подумали лишнего. А да, машины попадаются, тоже с грудом 200. Но это не огромная фура, это, как правило, маленькие микроавтобусы. Да, видели какие-то подобные. Я просто, честно скажу, чуть-чуть. Шокована Шу і вражена. А чим ви займалися до того, як почали займатися пошуковою діяльністю? У вас був якийсь бізнес, а що це за бізнес? Ну, скажімо так, це вже для мене тот бізнес вже якби как бы, в прошлому. Займалися там різні направлені, це ізготовлення реклами, це і. вентиляция. Ну, была была? В было, когда принципе, до последнего момента, ну как, жаловаться нельзя, но до какого-то времени, в принципе, особо не нуждался. А на сегодняшний день? На сегодняшний волшеб... день, к сожалению, в нашей стране уже не так хорошо дела поэтому на сегодняшний день заработка, заработка нет. И заработка за каких нет, пока... Выживет? Ну, за те, которые там в свое время, пока еще до января месяца еще как-то там что-то зарабатывал, эти деньги мог там позволить себе тратить еще в этот проект. А потом уже, к сожалению, перестал. Да, потом... я здесь читала, что насправді вы вклали очень много своих грошей, и навіть продали годинник, и я вижу, что годинник у вас не, у меня там еще один сломанный лежит, но ну, зачем ложить? Ну, так все правда, так? Вы продали да, такие... есть. Мне же был не дешевым, я не знаю, сколько он стоит, но мне жена его когда-то подарила. Хорошие времена такие были. Вы продали про подарок дружине? Ну, я надеюсь, она меня простит. Так вы майже год цим занимаетесь, правильно? Десь... Ну, 10 месяцев, с 300... дней можно считать. Вы помните, как вы первый раз туда поехали? Вы знаете, первый день я не забуду никогда. Я его по секундам помню. Вот именно первый день. Это, наверное, знаешь, вот никогда не забудешь, даже если захочешь. Потому что я вот в сердце стучал, адреналин по крови гулял, и, наверное, все специально ну, как бы запечатлялось в, стране, в, голове. Мы даже вот с ребятами думали, что, может быть, закончим работу, это может уже пора какие-то мемуары писать. Потому что столько всего увидели, пережили, что грех это не А что было наистрашнейшее за целый час? Неизвестность хуже всего. Вот когда ты не знаешь, чего ты увидишь, вот как ты это реагируешь и как ты это переживешь, это хуже всего. как наш один товарищ, рассказал, знаете, вот что сам, самое страшное в фильме ужаса? Не то, что ты там увидел там, страшную пасть какого-то чудовища, а сама вот эта музыка, которую, знаете, вот эта, которая нагнетающая, и темнота. То есть неизвестность. Но что-то ты понимаешь, что что-то будет, но что-то еще не понимаешь. Вот это самое страшное ожидание. Точно так же и у нас. То есть, когда едешь, вот, покидаешь нулевку покидаешь там на прощание, махаешь, машешь рукой военнослужащим украинской армии, которая там на крайнем блокпосту, и едешь туда. Едешь первый раз, ты не знаешь, как ну, на самом деле там произойдет все тебя там. Может, там издалека расстреляют, а может, ну, бог Как вы знает. там ориентируетесь? Вы на Кривого Рога, вы там никогда не жили. Как вы ориентируетесь в этих дорогах, как взагалі... Ой, сейчас я с закрытыми глазами могу там уже ездить. А, ну, тогда, ну, мы просили, чтобы нам давали сопровождающих, те, которые местные, которые знают хорошо дорогу. Зі стороны ДНР, ЛНР. Плюс GPS берем с собой, вот этот, который с картами. Вы просили, чтобы вам зі стороны ЛНР и ДНР давали людину, яка будет вас сопровождать. Да, да. да. То вас завжди сопровождают кто-то да, да, потому что особенно в начале, прошлого, вне, в начале нашей работы в прошлом году там огромное количество внутри их территории было блокпостов, где да, да, спрашивали документы, и при малейшем сомнении могли тебя задержать. Поэтому у нас был всегда представитель, который показывал свои какие-то документы, нас пропускали дальше. А про что вы разговариваете? С ценой, людьми вы ну, вы знаете, первые, не помню, там, неделю или сколько мы в основном молчали. Ну, знаете, как молчать все время там, ряд, находиться это рядом и, и молчать, это крайне ну, невозможно даже. Поэтому слово за слово, как бы, вот, во время работы и так далее, слова за слова. То есть, ну, собственно, как вы можете догадаться, естественно, к нам высказывали претензии С украинской стране, Я так пытаюсь тактично это передать, да, суть разговоров. Мы как бы особо не пытаемся спорить ни о политике, говорить ничего, просто как бы, ну, разводим руками, ну, что делать? Ну, говорят, мы мирные люди, мы приехали без оружия, у нас другая миссия. Часто на блокпосту там говорят, вот вы там такие всякие, что ты сюда приехал? Я говорю, пойми, мы приехали за пацанами, которых матери ждут. Вопросов нет, согласен. И так далее. То есть, когда ты начинаешь за человеческие струны э, как бы вот трогать, да, у человека, он прекрасно понимает, остывает и как бы, понимает, зачем это нужно. А какое ваше ставление до этой войны? Негативное. Мое личное негативное. Потому что я смотрю с той с другой стороны молодые пацаны, у которых есть, возможно, у многих дети, матери, жены. И мне очень горько, что они вот уходят из жизни. На самом деле, понимаете, вот страшно другое, что солдаты никогда не начинают войны. Войны начинают политики. И политики должны ее закончить. Мирными переговорами? Это их задача. Зачем я должен лезть, понимаете, выполнять чужую функцию? функцию? Есть политики. Вы, вы как, как видите, что там происходит. Я стране, вижу, зараз... к чему война приводит. Вот и все. Горю. Я не знаю, там, вот, всей картинке ужаса происходящего не передать. Ни одна телевизионная картинка это не передаст. Но то, что ты видишь на передовой... Ну, понимаете, вот недавно мы ездили на «Маринке». Был запрос, там две женщины погибли. Вот мы работали на нейтралке практически. Вот была тропинка, кто-то там наставил растяжек. Две женщины, одна там 70 лет, другая ее дочка, по там помладше. Вот обе, они обе подорвались. Вот мы забирали тела их. Вот они за что погибли. Вот чего они там на нейтралке живут? Почему их никто не отселил? Почему никто их не выкупил? Не хотела. Люди на не очень поспешают с Виты их же не а может целую забирать. Их никто ну, не с ними чекает, разговариваешь, когда с ними разговариваешь. Куда я поеду? Ни квартиры, ни, ни кола, ни двора. Куда он уедет? Никто же ничего не предлагает. Вони всі сподіваються, що якось це пронесе. Насправді, коли в Києві був Майдан, то теж, наприклад, мені дзвонили мої родичі зі Львова і казали, давай там. Ну, не було такого відчуття, насправді, що буде зовсім погано. У ну, мене дитина ходила в школу, моїх друзів ходила дитина в школу на Лютеранську вулицю. Немає цього відчуття, так само люди не можуть нікуди поїхати. А як вас там зустрічає місцеве населення? По-разному, були різні реакції. А там патріоти України ще живуть на тій території? Проплялась Встречали она? разных людей. Еще раз подчеркиваю, пытались и те, которые там тайком пытались нам там что-то вы, высказать, какие-то там ну, симпатии, что ли, я как бы сказал, да, потому что там все испуганные, понимаете, там, каждый боится какое-то свое личное мнение высказать лишний раз, не хочет сильно. И видел женщин, которые там кидались на наших сопровождать, ну, не то, что кидались, да, ну, там, говорит, вот вы там развязали войнушку, а тут это вот, сам, понимаете, ну, такие вот, простые, как бы по-бабски, да, обругали, там, плюнула, там, пошла, там, все разговаривали, против Бога пошли и так далее. То есть по-разному. Есть те, которые там и с кулаками, ну не то, что с кулаками, да, но там тряслись губы, там с ненавистью смотрели. Були ті, кори там нормально з паніманням, скажімо так, ну не з паніманням з А Ви сказали просто про цих двох жінок. Тобто ви не тільки солдатів перевозите, ви на цієї території перевозите і жертв, ну, мирне населення, да? так? Да. А наскільки це насправді правильно, якщо вони там живуть на цій території, можливо, в них там є родичі. Сталося такое несчастье. Насколько их правильно перевозить на эту территорию? первого гражданского, которого мы забрали, это было возле Сыкова. Мы как раз работали над братской могилой, я помню. И над, над местом, мы работали на месте, где погибла колонна. И подъехал какой-то местный житель, говорит, ребята, ну, видят, что, чем мы занимаемся, подошли. Говорят, ребята, а вы гражданские как? Вот сидят тут два представителя с той стороны, мы... Мы переглянулись, таких задач не стояло, мы не знали, что. Он говорит, там он дедушка какой-то лежит, там в посадке. Он говорит, может, вы его тоже заберете? Они нас смотрят на нашу реакцию. Он говорит, ну давай, ну, ну а... я не знал, куда его девать, но ну, заберем, конечно. Он тоже человек-букат. Это же не плюски, чтобы под небом лежал. Потому что я прекрасный, там ничего же не работает, ни морги, там, ни, ни органы какие-то судебные, там, ну, на тот момент, во всяком случае. Мы поехали, забрали этого дедушку, отвезли в Днепропетровск тоже, как и остальных. Впоследствии оказалось, что его там разыскивали родные, я уже сейчас не помню. Ну, во всяком случае, не можем выйти на этих родных, но в каком-то журнале где-то там вот проскакивало это, и мы поняли, что это мы его нашли, это пасечник был, там, лет 70, дедушка, ну, которого там по ошибке или из перепугу кто-то застрелил. Вот. Поэтому и такие были, это первый, а что с ним делать, не бросишь же его там, правильно? Ты же все-таки человек... Точно так и женщины. Но женщины, они, это были, мы забирали на нейтралке. Поэтому они после просто... нейтралки, каждая страна боялась их тронуть. Поэтому вот мы, как нейтральная страна, пошли, забрали их. Для того, чтобы родственники могли похоронить. Сейчас <плес> волонтеры, на самом деле... До них прикута очень велика увага, мы уже видим, они вони такими героями, кто хтось уже даже... має якісь політичні певні амбіції. Ну, да. Да. І от вам теж, до речі, це там закидають. Я читала там деякі коментарі. <реш> ви би хотіли стати? Як ви себе бачите? Ну рано чи пізно ця ситуація закінчиться, правильно? І ваша ця діяльність закінчиться, зрештою, вам теж треба на щось жити. Як ви бачите свою подальшу взагалі долю? Ви знаєте, от точно не собираюся заробляти на політиці. Я є голова на плечах, є руки. Мне кажется, способная много чего делать, поэтому я, мы всегда найдем, чем принять, ну, не, а, ту стезю, на которой можно себя показать. Ну, мне кажется, вот моя стезя, это как раз в это забота о памяти, о судьбах людей и То есть, мне кажется, вот на этой поприще, я думаю, мы еще, у нас много работы. У нас за, еще та война не закончена. Нас... За, за, за оценками pewnых аналитиков, типа, ситуация эта будет тривати роки три? Вы готовы три года заниматься тем, чем вы сейчас занимаетесь? Я готов сделать, наша команда готова сделать все от нас зависящее, для того, чтобы это сделать централизованно, чтобы передать весь опыт и э, приложить максимум усилий, для того, чтобы эта работа была организована э, на высочайшем уровне. И, скажем так, мы не наша мечта, извините, заниматься всю своей жизнь, извините, погибшим. Это не наша э, мечта, то есть мы в любом случае этому... Э, дадим все свои силы для того, чтобы по достоинству могли подхватить профессионалы. Почему? Потому что мы все-таки любители. Ну, как ни крути, но все-таки любители. Да, смелые ребята, да, самоотверженные, но все-таки это любители. Поэтому на нашу смену, вернее, к нам взамен должны прийти, конечно, профессионалы. Я дякую вам за участь в программе. Я нагадаю глядачам, что у нас працює зворотній зв'язок. Это почта Укрнет. Пишите, ласка Наталка Якимович. Укернет. В разі в мене все. Це була програма Патріот Є на каналі 2 плюс 2. У мене в гостях був Ярослав Жилкін, керівник місії Чорний Тюльпан, волонтер, представник евакуації. 200 Я вам бажаю успіхів. Тримайтеся. Дуже вам дякую. Ми